и поиграем в метель. Будем проходить вторую главу по тайному ходу. Много гостей. Так, сейчас Я подождем. хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. Что там пропускаем? Так, все, мы начинаем. Смотрим штраф. Нам сегодня не везет, как вы видите. Так, Нужно поскорее найти выход. Открываем эту фигню, дверь, короче. Заходим на это. И пишется пароль 4:18, если я его так помню. Все, вспомнил. 19 это было. Вот так. Так, вам я знаю, не помните? Либо там. Госштрафы. Нет. Либо в турецке, либо в шкафу. Нет, нельзя. Потом куча смысл. Ты песенку. Вот, видишь? Тихо. Так. Так. Ладно, записать, закрываем. Стоп, ключ. Вроде бы это пасхалка была. Ключ прятался. Так. А сейчас придется все. Стоп, я все закрыл. Все. Так, называем запуск. Придется очень быстро работать. Турнира. Дом. Кучи. Что там шумишь? Так, сейчас надо быстро действовать. Нужно вернуться обратно в камеру. Простите, что Надеюсь, он ничего не заметит. Дверь. Блин, дверь я забыл. Так, погоди-ка. Хоть бы это баба не помешала. Здесь кто-то был? Нет. Кто открыл дверь? Ну, я и... Куда иди? Так. Тебя еще нет. Ну, весь ног и ты. На замок. Отметь, что всегда поможет. А значит, он ушел. Это осталось, то это чуть-чуть Ну, там было долго, да? Да, не позвонил. Если что, это Юра, мой брат. Ты не взял. Так. Идем сюда. Забираем ведро. Ведро сейчас покажу, зачем вам. Идем в туалет. Когда? Все, Там чайник. Сядь. нет, Ю. Ты там. Чайник, сядь. Надо набрать туалетом не нужно. Ничего. Почему там кто-то жжет? Так. Значит, идем сюда. Юра не умеет. Ничего страшного. Пау. Так. Сейчас будет 1 секунда, а для меня все вечно стало пойти до туда. Ну шо, так, все, Так, нет, вон там. Есть.
там стекла не выломлю. То есть все закрою. Так, все закрыто. Так, тут закрыто. Тут закрыто. Все, идем за аккумулятором. Ты что там шумишь? Открываем. А это должно быть открыто. Куда должен быть? Мы должны брать аккумулятор, посмотреть, потом он выйдет, пойдет туда, а потом мы идем туда. И много чего. Блин, я не понимаю. Вот выbuдаем, а он у нас в хвосте застряет. А? Так, погоди-ка. Где мои ноги? Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нет. Да, мы с ним отпустим эту песенку, поем. Это осталось что-то. Ставить это. Да, запоминайте, пожалуйста. Так. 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 Нет. А. Вот так вот. Что за шум? Все, распределяется. Закрываем это. Кстати, вроде должно сейчас все получиться. Сейчас Иди как это там. Так. Вот видите, там же свое. Так вот. Сейчас он туда идет. Все, нашел. Так. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Пойдем. А ну, живо открывай дверь! Попробуй позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Так. Ага! Так. Где ты, черт возьми? Так, быстрее. Вот так. Ну, сейчас отключу. Вот тут нельзя. Ты тварь! Это из-за тебя он сбежал! Да, из-за меня купить. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Да. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Скорее бежим подальше от этого места. Так, и вот все. За 8 минут 54 минуты прошли. А на этом у нас видеоролик заканчивается. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчики. Всем пока-пока.